Вот в наших лесах вот такие грибы растут. Кто знает, дайте знать. Черные, с шипами такие. Вот его даже кто-то съел снизу. По лесу тихонечко гуляем. Какое-то местечко мы нашли непонятное. Походу что-то было раньше. Туда тропинка повела. Такой камин интересный. Так, туда я, наверное, не хочу идти. Вот это интересно получилось. Сейчас. Это... О, с него пошло даже что-то. О, это грибы такие. Вот. Это грибы такие, прикинь. Вот он. Вот он. И у него отверстие здесь. На него нажать. Из отверстия выходит дымок. Туда тропинка пошла вниз. Туда кто-то грузди пинает ногами. Большой груздь. Рыжик, по-моему. И тут много грибов, которые я не знаю, что за грибы. Вот, например, вот этих грибов здесь очень много. Что это за гриб, я не знаю. Вот это, по-моему, лисичка, если я не ошибаюсь. Тут слизняки, да, это лисичка, по-моему. Грузди. Он какой-то здоровый был. Непонятно, может белый. Ну да, там грузди разные растут. Тишина здесь. Так на обочине их много. Всяких грибов непонятных. Они от своего веса падают, просто вот эти вот
Ну да, туда, если спускаться, то там их хватает. Короче, мы идем, сами не знаем, куда идем сейчас. Вон сыроежка. Вон. У меня булькается банка в кармане с водой. Кто-то грибы пинает здесь. Это, по-моему, масленок, если я не ошибаюсь. Вот это вот. Хотя, может, и не масленок. Непонятно. И улетел. Коралловые вон грибы, но я не буду их снимать. Грибы везде. Кстати, очень много груздей здесь. Очень много. Один мухомор только видели в этом лесу. Что-то они здесь не очень. Это даже похоже, не знаю на что. Ну, водопадик наш слышен, возле которого мы уже проходили. Сыроежка. Огромные грузди кто-то кинул. Пинает их, вернее. Тимошки уже запарили. Все крутят и крутят перед лицом. Это, по-моему, не знаю даже, что тут за грибы растут так много. Желтенькие. Вроде бы как лисички, но не лисички, что-то другое.
Да, я видел их. Вот эти коралловые грибы. Вот этих здесь тьма. Вот этих вот. Сейчас. Вот этих очень много. Что за гриб, я не знаю. Так, Ира, может вот этот заберем? Угу. Это хороший. Угу. Это тот, что, как он называется? Ну да. Не брокколи, я всегда их путаю с брокколи. Cauliflower. Cauliflower. Угу. Цветная капуста называется. Да. Гриб. Он очень, во-первых, полезный. Во-первых. Во-вторых, очень вкусный. О, тут грибы. Подожди, а как же их заснять? Прям против света. Ой-ой-ой, не заснимешь. А ну-ка. А ну-ка. Не заснимешь, прикинь. На дереве растут грибы. В общем, здесь такая... Вот они. Растут на дереве грибочки. А это, да, это то, что нам надо, гриб. Почва здесь, правда, не лучшая. Они выглядят как мозги. Это очень ценный, очень вкусный гриб, который мы с собой заберем. Как его, правда, достать отсюда, я не знаю. Ой. Эти муравьи здесь, они нам не надо. Хотя он уже немножко испорченный, хотя не нормальный, да? А? В огороде посадим. Можешь его подержать снизу? Так вот. Он хороший. Пахнет классно. Сумки есть? Сумки нету. Придется так нести. Okay. Короче, вот, по-моему, вот, по-моему, беленький гриб. Может, да, может, нет. Не знаю. Вон я коралловые вижу. Смотри, сколько там грибов. Тоже грузди огромные. О, там какие-то красные грибы. Цветные, то есть красного цвета. Фух, уже устали. Да. О, я вижу, Ира. Вон он. Сейчас, подожди. Красные грибы какие-то. Еще один гриб. Еще один гриб. Фу, эти паутины. Сейчас я обойду его. Эту паутину. Фу.
такая почва. Ходишь, как бы не навернуться. Я с той стороны хотел зайти. I know, я так бы мог идти. А тот хороший. Yeah. Do you wanna go? Вон он. Надо как-то зайти к нему. This way, honey, right there. Туда. Сейчас, подожди, надо палку взять. Палку взять. Просто если там будет паутина, чтобы ее убрать. Так, друзья, где мне палочку найти? Палочку-выручалочку. Вроде бы в лесу, а палки не могу найти. О, какая ровная палка. Сейчас мы пойдем за очень вкусным целебным грибом. Что это такое, непонятно. Раз, два. Как бы тут змею еще не встретить. Вот он. Вот он. Очень ценный гриб, который, кстати, укрепляет иммунную систему. Вот он. Теперь обратно без палки. Так, где я тут шел? Фух. Фух. Сможешь их унести? I guess. С корнями рвал, чтобы корни в огороде посадить. Фух. А ну дай я впереди пойду. Ну, вон еще растут. Я туда уже не полезу, туда вон, эти коралловые. Нет, сумки в машине, я не брал. Эти комары или мошки прям в ухо залетают. Все в грибах. Только что за грибы многие мы не знаем. А то, что знаем, то знаем. Тяжелые, да? Фух. Грозди. Это просто на дереве что-то растет. Чага или как их там называют. Так, ну что, пойдем сюда. Это, наверное, будет ближе к выходу. Тут только это самое, смотри, не навернись. Здесь такие ступеньки. Все в грибах. В каких-то. Ой. Да, по лесу лазить. Конечно,
У нас, во-первых, здесь сейчас очень большая влажность и тепло. И мы сейчас все мокрые. Эти грузди просто валяются. Везде растут. Вот сейчас будет спуск большой. О, какой он крутой. Ой-ой-ой, Ира, ты хочешь пойти сюда? You want it? Это трактор way? А я не знаю. Я вообще не знаю. Вот там дерево все в грибах. Направо, может, пойдем. Только осторожно, чтоб не навернуться. Нормально пройдешь? Дай мне один машрум. Шли. Вот они растут. Грибы. Короче, это куда-то спускаться, Ира. Мы туда, наверное, не пойдем, мы пойдем вот сюда вверх. Потому что я не знаю, куда оно спускается. А, к воде туда, но мы там точно не были. Я вообще не знаю, куда мы идем, если честно сказать. И если мы сможем выйти отсюда. Здесь такая тропинка, что я и не хочу туда идти даже. Но если вы заблудились, можно кушать сыроежки. О, вау, там грибы такие с желтыми шляпками. С меня аж пот льется из-за того, что humidity, ой, влажность 100% здесь, наверное.